Это не... Перед матчем не раз упоминалось о том, что обе команды находятся в одинаковом положении. Сезон еще не начался ни в Дании, ни у нас в стране. Учитывая, что клубный датский футбол отнюдь не блещет в Европе, многие отдавали предпочтение торпедосцев, считая, что со жребием им повезло. Это не совсем так. Вполне грамотной и боеспособной предстала датская команда. Постоянный прессинг по всему полю, давление на ворота торпеды заставляли гостей больше помышлять об обороне. Правда, если тщательно анализировать игру, то не так уж много возможностей было у Бронбю поразить ворота. И все-таки их преимущество было заметным. И приходишь к выводу, что победы на первых этапах над двумя командами из ФРГ и венгерским Ференцварышем были не случайны. Этот твердый орешек не могли разгрызть и автозаводцы. Прежде всего, не было остроты в атаке, где чувствовалось отсутствие Тискова. Кстати, лучшего снайпера Кубка УЕФА. На его счету 6 мячей. 60-я минута матча стала неисчастливой для татпедовцев. После прострела с фланга мяч заметался в ногах футболистов, миновал Сарычева и закатился за линию ворот. В общем-то, гол обидный, нелепый, решивший исход встречи. Как выглядят датчане в обороне, сказать трудно. Торпедовцы серьезно их так и не проверили.